Здравствуйте, друзья! Вот эта коробка, уже знакомая вам по прошлым видео, это коробка от Примуса PT1, который мой один знакомый нашел у себя в гараже и с таким сожалением подарил мне. Это прям читалось в глазах. Причем сожаление касалось не Примуса, а касалось меня, потому что без слез не взглянешь. Ну, плачет по ней пескоструй, это первое, что приходит в голову. Но у пескоструя есть одно не очень хорошее свойство, а именно то, что при обработке происходит снятие части обрабатываемого металла, то есть не только ржавчины и краски, но и самого металла, который находится в основании. И при толщине примерно, ну тут 0,6 миллиметров, чуть больше, то, конечно, такого хотелось бы избежать. И второй неприятный момент, это то, что при пескоструйной обработке происходит микронаклеп поверхности. Микронаклеп — это такой эффект, который искажает геометрию обрабатываемого материала, и я его использовал в частности вот для изготовления вот такого сомбрера путем количества и интенсивности проклепывания. Вот, то есть можно вот такой вот конус сделать, а изначально это была вот такая вот нержавейка ровненькая. И после такой обработки Примус может, коробка вот эта тонкая, может начать играть. Она вот и сейчас даже играет. Вот, чуть-чуть видно. Но это, скорее всего, из-за большого количества циклов нагрева охлаждения. Потому что, скажем, в верхней части тут все нормально. Вот, сохранилось. Хороший пескоструйщик — это вообще большая редкость. И мне в свое время повезло через Андрея Севастополя сделать вот такую ПТшку. Ну вот как видите, у нее ни геометрия не нарушена, ничего. То есть там подбирается и фракция песка, и давление, и дистанция, и даже, видимо, последовательность обработки изнутри и снаружи. То есть даже если там есть какой-то наклеп небольшой, то что они взаимно компенсируются и геометрия никак не нарушается. Ребята в пескоструях, они привыкшие к дискам, к ГБЦ, к суппортам, в общем, ко всяческому хэви-металу. Вот, и носить им что-либо тонкостенное. Ну вот, кстати, видно на ветрозащите разница в фактуре, да. Вот это более крупным песком было сделано, это мелким, это погрубее. И они, вот эти вот обе детали уже крашены. Это серебрянкой, но это серебрянка, это тоже через Андрея Севастополя это все красилось. Бачки, конечно, им можно доверять, но что-либо тонкостенное нужно, в общем, с большой осторожностью. И в распоряжении домашнего умельца, в том числе и меня, остается вариант достаточно дешевый и доступный, потому что ты сам управляешь процессом, очистить вот такими щетками. Кажется оно все страшным, и не такое очищали, зазовскую коробку даже, он там есть на канале, я именно вот такой вот щеткой очищал. Но я скажу, что процесс муторный, грязный. Поэтому в этот раз я решил попробовать способ очистки от ржавчины при помощи электричества. Взял вот такое ведро старое, литров на 5-6.
Внутрь вставил анод. Просто кусок черной сталюки. Ну, единственное, что вот тут пришлось спаять. И припаял сюда вот проволоку 1,2 мм. Вот, для того, чтобы надежно зафиксировать его внутри. Коробки от ПТшки тоже, ну, постарался в незаметных местах припаяться. Ну, потом удалю, конечно, перед подкраской это олово. Вот, припаял тоже проволоки, держится достаточно прочно. Ну, вам не обязательно это делать. Обычно то, что встречал, это просто, значит, защипами. Прям на металл, зачищается металл. Пользуясь случаем, хочу пару слов сказать про Fluss ZIL 2. Потому что в одном из предыдущих видео я там про него не очень внятно там выразился. Но, в общем, похвалить его. Кроме того, что он лучший по латуни, очень удобный. Но и по стали он тоже отлично работает. Пайка получается аккуратно, очень удобно им работать. Отличный флюс. В качестве электролита планирую использовать раствор обычной пищевой соды. Ну, тут вот грамм 300 в пакете. Значит, пол пакета насыпал на 5 литров. Это получится примерно ну, где-то 3% раствор. Перед включением убеждаемся, что у нас минус на изделии, а плюс на аноде. И что нигде не коротит. Вот как-то так. Да, 3 вольта и 2 ампера. Это маловато. По прошествии примерно 3 часов, ну вот так вот это выглядит. Пробовать дальше. Ну, поставлю сейчас еще часа на 3 и посмотрим, что будет дальше. Еще 4 часа прошло, пены уже в разы меньше. Так, сначала. Вот даже не знаю, нравится ли мне этот метод или не очень. То есть все равно приходится его оттирать. Но хотя бы без пыли. Так, примерно через час такого вот отмывания, когда с наружных поверхностей все более-менее было снято, вот такая вот пятнистость, это уже цвет металла. То есть где-то была краска, где-то была ржавчина, вот тут где-то было место. Вот. Ну вот, например. Вот здесь вот была краска, и поэтому оно имеет другой оттенок, хотя реально здесь уже все очищено до металла. Разобрал, ну, для удобства. Вот эту вот снять
нельзя, потому что она на сварке. Здесь оська приделана, она не снимается. Олово, вот тут где следы были олова, значит, после того, как отпаял пробки, просто стряхнул и там немножко зашлифовал, и красота. Но в конце концов все-таки прибег к проверенному методу щетками, потому что очень много тут всяких таких вот труднодоступных мест, которые, значит, шкуркой или чем-то, ну просто оно неэффективно. И самый неприятный момент в этом всем процессе, то, что свежий очищенный металл мгновенно начинает ржаветь. То есть вот он буквально минут 10, он уже покрывается каким-то ржавым налетом. Поэтому, не тратя времени даром, и получился такой зеленый, как маленький Эндерс, и квадратный. Так и просится ему какой-то военный раскрас. Не, что-то другое. И в буржуинство на продажу. Real Red Army Soviet Stove. Тут даже как фактура, как на броне. Ну, это от ржавчины. Вот это против этого, кстати, и молотковая и применяется. Она маскирует такие вещи. А здесь видно тоже царапины были по краске. И под ними, под этими царапинами проржавело. Ну вот, в общем-то, все, что хотел рассказать по этому поводу. Остальное собрать в кучу. Тут ничего нового нет. В общем-то, все на канале есть, как это все делается. Спасибо за просмотр, всем удачи и до следующих встреч!